Приветствую вас! Очень интересная информация появилась на сайте Украинской правды. Украинская правда. Но ну, если кто не знает, это такая, ну раньше была позиционная, сейчас она про правительственное издание. И если тут уже появилась, значит, там уже согласовали. Читаем. Это заявление Министерства, Министерства инфраструктуры Украины. Томбінський розповів про занепокоєння західних партнерів України, оскільки більшість товарів, що везуться з української території, прямують Україні ЄС. Міжнародне співтовариство сподівається, що Україна, як і раніше, залишиться, надійним транзитером, а перебої з транзитними потоками є тимчасом явищем. Ну, це, я так розумію, сказав Ян Томбінський, ну, представник Євросоюзу в Україні. Ну, если кто не понял украинскую, все очень просто. В общем-то, Ян Подбинский дал четко понять. Фуры российские, товары европейские, про что, как вы помните, я говорил вам с самого начала. Что же говорит наш министр? Ну, что у нас министр? Украина усвідомлює свій обов'язок забезпечити безперешкодний и безпечний транзит згідно с міжнародних договорів, конвенцій, вимог світової торгівлі. Тем паче, что Украина надеется на співпрацю Евроспільноти в рамках... Читайте далее? Ну, если, так сказать, по-простому, официальные здания украинской власти выступило против ну, украинских патриотов, которые не пускали российские фуры и не пускают в Европу. Понимаете, что получилось? Украинские патриоты стали мертвыми, не будем пускать российские фуры. А Ян Тамбинский Казахстан не патриот. Как? Ну как так можно? Министр инфраструктуры казался не патриотом. Самое революционное издание Украинская правда тоже казалось не патриотом. У нас только одни патриоты, которые не, патриот, не пускают российские фуры. Правильно, не пускайте дальше. После этого, ну я так понимаю, Европа нас будет не то что любить, на руках носить будет. Действительно, а зачем? в Европе какие-то товары. Зато мы фуры пускать не будем. Зато Россия вот ломается, исчезнет, а Европа нас будет любить и обнимать. Глупость. Глупость, конечно. Такая наша жизнь.